Видел прикол, да? За деревом. Такой марш-бросок. Да блин, я не привык просто. Легковес. Нет, на самом деле, когда на такой, на короткую дистанцию должен бегать, здесь смысл просто положить привод. Да. Я тебе говорю, видел окоп, да, смотри прикол. Я гранату кинул. Убил. Все-таки воспользовался. Да, а зато Они вошли в обход. На флаг-то наш уже. Ай, Одень качки, посмотри, ты что, в лоб получил? Да. Единорог ты наш. Так, во лбу звезда горит. То есть, пиздец, он уже не живой. Все, скажите конец, Сергей, уже все, флаг надо. Это как такой конкретный такой хедшот. Все, флаг у нас! Да все, флаг уже давно принес. Я, кажется, тоже кому-то в голову попал. Там одна башка торчала и стреляла. Надо спросить, кто гранату получил в окоп. Ты видел, да? Я слышу, смотри, прикол. Баба! Вылез нахуй. Но он реально не давал высовываться, то есть стрелял и мимо тебя. Тебя он зарядил, что ли? Сука, это же натовский флаг какой-то. А, конфетка. Это он пейнтболист. Да. Ну да, но я донес до туда флаг. Я тебе передал. Это реально для физмата флаг? Я нет. Это же этих. Я вышел как раз на троих. Слишком много было. Бери факт, пошли. Вообще, по факту, я одного пострелил, он как жестко убегал от меня. А, я видел. Но он это как не помер?